В Києві наша організація вже проработала год і досіла вже положительних депутатів, там більше 50 депутатських звернень по виявам корупції і так далі. В Одессе мы себя позиционируем как борьба с э, посредством контроля действий горсовета. То есть мы работаем, работаем в трех направлениях. Первое направление это контроль решений э, Одесского горсовета. Это по, э, здесь есть у нас комиссии профильных, и мы параллель, параллельно создаем э, из активистов те же комиссии мы э, будем получать э, повестки э, комиссии, профильных, э, параллельно изучать, делать экспертные оценки вопросов. И уже э, у нас есть депутаты, которые с нами работают, и уже депутаты будут э, скажем так, выносить то или иной вопрос э, на обсуждение. Следующее, э, э, следующее действие наше – это контроль госзакупок. То есть у нас есть юрист, который полностью занимается мониторингом то, закупок за кошками целого бюджета Одессы. Поэтому, если выявляется там что-то противозаконное, мы обратно же депутат наш пишет извернення, либо на фискальную службу, либо на антимонопольный комитет, и уже дальше от разбирается. Вот третья вещь – это у нас контроль кадров, то есть будет создаваться сетка из... Мы берем наших в первую очередь депутатов. И будем э, искать, скажем так, недолики в их географии. Будет у нас э, такая географическая сетка. Это будет... Есть у нас специальный сайт в Средоме. Дальше э, на этом сайте будет вкладка именно Одесса. И там любой э, гражданин, который хочет быть э, в теме, скажем так сможет зайти и посмотреть, что было за тем или иным депутатом некоторое время назад. Потому что, как известно, что интернет у нас защищается, то есть всего этого у нас с интернет попадает и в дальнейшем будет. Также я хочу сказать, что вот параллельно с Одессой были созданы филиалы Харьков и Львов, и мы себя позиционируем как сведомые Одесса без коррупции. Еще я хочу пригласить, мы сейчас набираем активных активистов, создаем, создаем, скажем так, антикоррупционный сопи вместо Одессы нам требуются люди, профессионалы в своем деле, которые могут представить экспертные оценки, конкретно, допустим, комиссия транспорта, бюджета и так далее, и так далее. Приглашаем всех желающих, все, буду будут рады, рады, видеть. Находимся мы, Александр 4, квартира 15, офис 7. Вот. В интернете, на фейсбуке, сайт Сведомый, социальный, там есть все контактные данные.